Что это такое, Олег? Хлебушек. Так и скажешь твоей маме. Никак. Это вот наша еда, вот она вот. Ну, она... Ну это не вся. Ну, вот, иди пройди, покажи ей. Сырокопченка, хлеб, огурцы, вареное, термос, кружки. Ну еще что-то. Все. О, хлебушек нашел. Олег оставил. А пока ты полным ходом. Хлебушек. Жарю. А потом на наш столик. Сейчас увидите. Ну переверни, что ли. Стой, он еще не накоптился. Ты такой смотришь, там уже негр с белыми зубами. Олег, вот столько для сравнения. В камере светлое небо. И говори, как тут? Типа ночной вид. Ну, у меня есть режим. Но сейчас не об этом. Кимчок ешь. Кушать подано. Да, кушать подано. А, нет, я только не могу, нет, дурак. Ой, а я хлеб закрыл. Чтоб не остывал. Теперь колбаска пойдет. Короче,